Всем привет, дорогие друзья! С вами, как обычно, я Мэзи, и сегодня я собрал вам пак SVX, который вы сможете найти у меня по ссылке в описании, перейдя на мой телеграм-канал. Там будет ссылочка, поэтому вот как-то так. Сам пак содержит очень много всяких звуков, прикольных. Вот, SVX это вообще, в принципе, прикольные звуки для повышения реализма и погружения зрителя. Вот, если вы монтируете там какие-то шортики, то вам очень хорошо подойдет. Буквально идею для данного видеоролика мне подал один человек, поэтому мне пришлось очень долго рыться, очень долго искать эти звуки. Вот, парочку звуков все-таки из его шортсов я нашел. Даже скажу так, очень было тяжело. Можете, опять-таки, их вот только что послушать. Вот, и кроме того, что я выложил в своем телеграме пак, вам выгоднее подписаться на мой телеграм-канал, потому что там будут выкладываться вырезки для ваших превью, шапок, аватарок, моменты с моих монтажов, где вот я сейчас участвую в Актив Проф, я там активист в студенческой жизни, поэтому вот как-то так. Вы сможете увидеть частички того, что я монтирую, частички моей жизни. Я буду выкладывать чуть-чуть там влог. Это мини-сейф такой будет для меня, потому что могут YouTube заблокировать вообще, в принципе, в России, и очень будет неприятно. Ну и помимо этого, кстати, вот держите пароль от самого архива. Пароль от архива — это название моего телеграм-канала. Все точь-в-точь, то есть все буковки. Твой секретик. Вот, поэтому можешь сразу копировать название моего телеграм-канала и вставить в место для пароля. Ну, думаю, на этом все. Спасибо всем, дорогие друзья, за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Очень приятно, когда вы проявляете активность. Особенно приятно, когда у меня на видеороликах много просмотров, но пока, как вы видите, я в теневом бане. Ну что ж, дорогие друзья, спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.